Вот, смотри. Вот, короче. Цепь расслабленная. Стопор, блядь, с горем пополам вставил, нахуй. Есть такая же петрушка. Вот. Он разбил, блядь, направляющую, что ли. Сейчас сниму. Посмотрю, короче. И это... Потом вот эту штуку буду снимать, постель. Ну, снял без поддона, блядь. Поддон не стал отворачивать. Гидронатяжитель. Вот здесь, наверное, сейчас попробую. Будет видно. Вот чуть-чуть. Вот так вот. Так, где у нас гидронатяжитель-то, блядь? А, вот. Ну, не вот уж прям критично вышел, но расстояние большое. Вот сейчас попробую цепь снять. Смотрю, что там. И, кстати, вот самое интересное, сейчас я тебе покажу. Здесь старого образца. Я тебе говорил, что они разного типа двигателя бывает. Вот смотри. Хорошо, блядь, сразу ничего не взял. А звезда какого образца? Широкая. И смотри, какая это. То есть совершенно другая. Там узенькая, а здесь широкая. То есть если сейчас вот заранее что-то было покупать, может попасть было на бабки, блядь, 10 на 10. И цепь совершенно другая. То есть она вообще не под эту цепь, короче, старого образца здесь. Что-то мне такое ощущение складывается, что это нихуя не ЦГПА, это какой-то AZQ, блядь, двигатель. Скорее всего, AZQ. Не тот двигатель, который в этом, в каталоге. Не в каталоге, а как он называется? Свидетельство о регистрации, короче. Вот так вот. Ладно, сейчас буду дальше копать. Я тебе видео вечерком пришлю вот это.